Дорогі гості, а зараз для всіх нас, особливо для батьків нареченої хвилююча мить, сьогодні наша молода рома хоче потанцювати своїм батьком. І коли я запитала пана Євгена, що ви? Ми чули сьогодні, коли побачили свою дочку у весільному платі. І ви знаєте, він не міг нічого відповісти, бо він каже, ви знаєте, ви мене не чіпайте, бо я буду зразу плакати. Але я хочу сказати за нього. Я думаю, він відчув гордість, що його дочка така красоня. Він згадав сьогодні всі ті роки маленькі, як вона росла, як пішла до школи, як стала. Дорослою, згадав все добре і все зле. І сьогодні він тішиться, що його красуня дочка знайшла собі таку гарну пару чоловіка Андрія. Він бажає їй всього найкращого. А ваша дочка, пане Андрію, віддя... хоче віддячити вам маленькою часточкою танцем з вами. Тож прошу оплески, танець, дочки і батька. Наша с тобой история началась задолго до моего появления. Меня еще не было, а ты уже очень ждал меня. Наверное, ждал, так как не ждут больше ничего и никогда в целой жизни. И ты уже любил меня всем сердцем, прикладывая ухо к моему животу. Я точно знаю, что когда я впервые что-то закричала этому миру, ты заплакала от счастья. рассказывала мне, что ты стоял под окнами роддома и что-то кричал ей, захлебываясь переполнявшими тебя чувствами. Ты размахивал цветами, которые нельзя было передать в палату, и пел песни, которые она не слышала, потому что окно не открывалось. А ты, зная это, все равно продолжал кричать и петь. С детства я помню твои руки, державшие меня над кроваткой, или как ты подбрасывал меня, кричащую от страха и восторга, к самому небу. Я всегда знала, что ты поймаешь меня. Именно ты был самым терпеливым и внимательным из всех моих учителей. Именно ты научил любить и узнавать этот мир. Ты всегда знал, как обо мне заботиться. Ну как знал? Старался. иногда мне не хватало тебя и твоих слов. Я знаю, что ты много работаешь, но я знаю, что ты это делаешь для нас. Помнишь самое первое, первое сентября? В и с огромным гладиолусом. На линейке ты был очень гордый и смешной, как будто это ты идешь в первый класс, а не я. Помнишь наши ссоры в старших классах? По твоим взглядам хотелось провалиться сквозь землю, но на жалобное «Только не говори маме!» Ты вздыхал и прикрывал меня. Ты всегда радуешься моим успехом и делаешь все, чтобы я тобой гордилась. И я горжусь тобой, потому что ты умеешь сделать мою маму счастливой. Ты научил меня уважать не только свою жизнь, но и жизнь других. Твои уроки навсегда остались в моей памяти. Хотя иногда ты сам так водишь машину, что хочется схватить ремень и пристегнуть тебя. Ты уважаешь мой выбор. Даже тогда, когда я думала, что всех лучших мужчин уже забрали наши мамы, я встретила того, который мне напоминает отца. Он, конечно, не ты, но глядя на него, я очень часто думаю о тебе. Я помню твою первую седину на войсках. Совсем молодые глаза. Я все помню. Я все это помню, папочка. Поддержать. Что бы ни произошло, он силу напор, он просто потому что Он отец, Он мой ангел-хранитель, Он моя крепость. Каждому человеку нужен папа, папа, а не слово. И знаешь, если меня спросят, чей папа самый лучший на свете, я отвечу мой. Может быть, это и не совсем так, но я патриот своего папа. І я хочу побажати всім батькам такої дочки, як Рома, а всім дітям такого батька, як пан Євген. Дякую.